Так, ну отлично, убираем коврик, немножко йоги, уже дали хороший заряд. И надо позавтракать что-то. Как вы помните из выпуска Гринча, мы тут постоянно гоняли в какие-то кафешки, и еще моя вегетарианская натура, конечно, создает дополнительные квесты. Но на этот раз, в последний же день, мы наконец взяли что-то, что можно приготовить. И сейчас попробуем это сделать. Вчера зашли в магазин, который называется Гоудалат. Это большой супермаркет. Нашли там какой-то еды, поэтому сейчас будем делать яичницу с помидорами, с авокадо, с круассанами. Такой дружеский завтрак напоследочек этой поездки, этого путешествия перед отъездом. О, Гринч очнулся, пришел на пуэрчик. Тёмыч, я слышал, что ты охуенно готовишь еду. Может, ты пожрать приготовишь что-нибудь? Ну, есть такая идея. Тем более, что мне кажется, что мы в твоем выпуске уже говорили о том, что пора бы мне что-то приготовить. Там 3 вида продуктов: яйца, авокадо и помидоры. Да. Поэтому сейчас будет такой простой завтрак, но при этом можно будет запечатлеть то, как я это делаю. Кто-то, может быть, что-то подскажет. Может быть, что-то буду делать неправильно, потому что, правда, готовлю очень редко в таких походных условиях. Последние пару месяцев живу вообще без кухни, и у меня там только чайник есть. Вот, и постоянно перемещаюсь по каким-то кафешкам. И на самом деле много движухи. Гринч, угощайся пуэрчиком. Много движухи, и при этом вот такой квест, чтобы купить заранее где-то еды, потом приготовить, потом там посуду помыть, вот это все. Иногда прям вообще не до этого. Хочется просто... Вот я на самом деле постоянно голодный. Я просто хочу куда-то поехать и поесть. Поэтому я просто езжу по всяким кафехам. И... Кафешка рядом. Да, кафешка рядом есть, но на самом деле что-то приготовить будет круто. Поэтому сейчас мы немножко еще пуэрчика в себя примем и обязательно сделаем такой фудблог. А у нас есть фарточек какой-нибудь пафосный, Гринч, нет? Фарточек, да. Ну, как, знаешь, типа, вот как Макаревич там, когда он снимается в этот фудблог. Колпак. Из Ку-клукс-клана. Подойдет такой, нет? Или это будет слишком? Пуэрчик вообще обалденный, конечно. Я не знаю, постоянно о нем говорю, да, наверное, потому что я плотно на нем сижу. Но... Торчишь. Торчу Можно даже. ли сказать, что ты притарчиваешь на пуэре? Притарчиваю, еще как. Посмотри. У нас здесь с Гринчем небольшое разделение пространства произошло. Гринч в комнате себе организовал прям обалденный стол для работы, прямо в кровати, можно сказать. Вот, у него там есть одеялко, а я сижу вот в этой комнате большой, в основном монтирую. У меня тут нет одеялка, и мне, естественно, прохладнее. И поэтому я постоянно на чаях, то есть просто постоянно чайник шумит, заваривается, литры просто жидкости вливаются в меня. Но у нас тут не только пуэрчик, у нас есть еще и разные виды улунов. Мы, кстати, закупились прикольным чаем здесь. Вы тоже увидите в видео Гринча, который я ссылочками кину ниже в описании, о том, какой мы чай купили. Вчера его пробовали, ну, просто обалдеть. Улун очень мощный. То есть я его в какой-то момент переварил сначала, у меня живот чуть не скрутило от всех этих ферментов, но он очень классный. То есть надо балансировать с этим всем, чтобы не отравиться просто этим чаем. Я уже собрал вещи. Вау. Готов выезжать. Обалдеть. У нас сейчас будет завтрак, и Гринч будет уже выезжать. Я еще не купил себе билет. Хотя Гринч завтра выезжает, на самом деле. В час дня на автобус. Да, просто он уже, видимо, так тут подмерз, что хочет поскорее в теплые края на море. Да. Я причем никого не знаю туда, куда я еду, вообще не знаю, что я даже буду там делать на самом деле. Да, но с другой стороны, если Гринчу станет скучно, он всегда может взять просто билет на автобус до Хаяна и добраться до нас. Ага. А там вполне возможно, что я уже сниму себе какой-то дом. Вот, плюс у нас есть идея купить Гринчу байк. Нашли прикольный байк. У меня уже будет, возможно, 2 байка. Один в Нячанге, скутер. Он там дежурный. Кто в Нячанге без скутера, можно там скутер себе взять, покататься. И вот будет в Хаяне еще один байк. Просто хороший вариант Иисус нашел на
в Фейсбуке или где. Я нашел у своего механика, он просто закупается байками, перепродает их. И у него классный байчик такой небольшой, там 110 кубов буквально на 4 передачах, но очень красивый и стильный. За недорогую цену, в районе там 30 рублей. Такой байк можно всегда за эту же стоимость продать. И если ты приезжаешь сюда на полгодика, на несколько месяцев, то в принципе круто. Купить себе такой байк для того, чтобы можно было на нем ездить. Да, так что пока меня не будет, если мы купим байк, пока меня не будет в Хаяне, можете кто в Хаян будет приезжать, за недорого арендовать его, покататься, чтобы он не простаивал. Ну что, пуэрчик уже вовсю плещется внутри меня, доставляет мне радости и доставляет голода, потому что он разгоняет всю пищеварительную систему, поэтому пора что-то приготовить. Итак, у нас есть кухня, давайте-ка начнем. Ну что, друзья, наша часть фудблога начинается. Полезли в холодильник, что у нас есть? Так, помидорки, авокадо, яйца и пару круассанчиков. Вот с чего я кайфую во Вьетнаме, так это с авокадо. Смотрите, такой авокадо стоит 100 рублей. И, в принципе, мы его купили в магазине, на рынке было бы гораздо дешевле. Наверное, даже в 2 раза могло бы быть дешевле, в зависимости от сезона. И теперь нам нужно будет что-то с этим сделать. Я пока что не то чтобы прям супер понимаю, что, но мы будем импровизировать. Итак, начнем с того, что у нас будет яичница, у нас будут помидорки, у нас будет авокадо с круассанами, да, мы как-то все это соединим. Так, что нужно сделать в первую очередь? Это, конечно же, немытая посуда. С чего все начинается, блин? С того, что нам нужна сковородка, поэтому помыть посуду после прошлой нашей еды будет самым первым делом. Погнали! Так, ну вот у нас уже есть сковородка. Отлично. Просто шикарно. Теперь мы сможем сделать яичницу. Не то, чтобы мы совсем здесь ничего не готовили все эти дни, но мы больше разогревали пищу, которую мы заказывали на Грабе. Да, Граб, здесь у нас есть такое приложение такси. И оно нам привозило буквально там кастрюлю супа, которую мы могли разогреть, добавить туда всякое вкусное. И это здорово, на самом деле, что можно в любой момент что-то заказать. Представьте, таксишное приложение, в котором можно заказать любую еду любых ресторанов вокруг по Вьетнаму, да, в любом городе. И тебе все это привезут просто через там 15-20 минут. Любые сладости, любые какие-то, любую какую-то еду. Вот это очень хороший плюс. В Индии, конечно, мы немножко скучали по таким сервисам. Там был сервис доставки еды. Вот, но так, чтобы все это вместе, и такси, и байк-такси и так далее, такого, конечно, там не было. Да-да. У нас есть совсем немножко масла здесь. Я думаю, нам хватит. Ну что, Гринч, я думаю, что яичница из 6 яиц. Да, потом мы как-то еще разогреем вот этих товарищей, потому что они были в холодильнике. Может быть, разрезать их прямо напополам, да, сделать такие бутерброды из круассанов. И туда уже наваливать всякое, да? Давай, да, типа пожарим омлет, ну, типа как яичницу. Ага. Яичницу на круассан. Или можно на авокадо можно перемолоть, типа как гуакамоле с него сделать. И намазать на круассан прямо омлет и сделать такой маха-сэндвич. Класс. По пару яиц на один круассан. Да. Ну и так на тарелочку можно положить, все вместе есть, в принципе. Отпад. Классный план. Так, давайте начнем. Так, у нас тут греется вот эта вот история. У нас здесь, видите, много комфорок, но газа у нас нету, поэтому мы используем вот эту вот индукционную, если я правильно называю, плиту. Добавим немножко маслица. В принципе, в этом доме все нужное есть. И здорово, что на нашем празднестве новогоднем у нас будет наш друг Вито, которого вы уже знаете по нашему блогу. Он на самом деле очень крутой повар. Он готовит еду, у него есть большой опыт приготовления еды на большое количество людей. У него есть свои классные блюда, поэтому он нам будет постоянно готовить.
Вот сейчас мы готовим сами. А так, конечно, на большую толпу было бы здорово, чтобы у нас постоянно была какая-то еда, и она у нас будет. Так, погнали. Так, яйца. Мне кажется, что это гусиные яйца здесь. Или, не знаю, или куриные, непонятно. По-вьетнамски не поймешь иногда. Но, тем не менее, да, здесь есть и гусиные яйца в продаже во Вьетнаме. Они очень большие. И вот эти яйца реально какие-то огромные. Может быть, это они и есть. Так, теперь нам нужно сделать гуакамоле. У нас есть помидорки. Надо их нарезать. Помидорки вот такие вот хорошие. Сочные. 16 тысяч донгов за полкило. То есть получается 100 рублей килограмм. Стоят помидоры. У меня сейчас будет первый раз в жизни создание гуакамоле. Правда, до этого никогда не делал. Мне кажется, надо нарезать помидорчиков, открыть авокадо, замешать все это вместе. Может быть, добавить каких-то специй. Помоем помидорки. Так, тарелочка нужна нам какая-то глубокая для гуакамоле. Есть помидорки. Давайте-ка откроем авокадо. Яйца уже шуршат. Так, надеюсь, я выбрал хороший авокадо. Он был немножко мягкий. И косточка при болтании показывала свое движение. Это значит, что косточка уже отошла от основной части авокадо. Обычно это знак того, что авокадо абсолютно готов. Так, еще бы хорошо было бы, наверное, чуть-чуть призакрыть в какой-то момент вот эту историю, но чуть-чуть попозже. Мне нравится, когда яйца, они такие немножко собранные. Так, теперь мы берем ложку. Ложка. И вот это все вытаскиваем из авокадо. Достаем авокадо из авокадо. В тарелочку. Первый пошел. Ой, как классно. Супер свежий авокадо. Гринч, у нас уже на полпути завтрак. Ты рад? Что, помочь что-нибудь? Я не знаю. Смотри, ты можешь проконтролировать процесс. Вот я сделаю 6 яиц. А у нас есть соль? Надо поискать соль, кстати. Да, соль я пока не нашел. Соль. Может быть, здесь, посмотри. Вот здесь вот эта штука чуть было. Какие-то темы. О, ничего себе, ты вкус. Специи, соль. Чили целая банка. Есть. Сольца немножко. О, нифига, она крупная очень. Да, ну нормально. Немножко добавить можно. А вот здесь есть мелкая. Так, у нас уже вторая половинка. Конечно, конечно, давай. Дополняй все по вкусу. Красиво. Эстетски. Так, авокадо у нас есть. Теперь надо нарезать немножко помидорчиков. Для того, чтобы добавить их в гуакамоле. И просто отдельно их нарежем на тарелочку. С вилками, кстати, вообще во Вьетнаме беда. Как бы его так размять. Конкретно в этом доме вообще нет вилок. Здесь все едят палочками. И в некоторых кафешках я тоже замечал такую штуку, что вилок просто нету. Вьетнамцы почему-то ими не пользуются. Вот. А я, если честно, не особо умелец есть палочками. Особенно, когда палочки металлические. То есть в некоторых местах реально есть металлические палочки. Они очень скользкие, из них вообще все выскальзывает. Так. Где есть нож получше? Ладно. Хорошо, что мы сейчас можем проверить всю утварь, понять, что нам нужно на Новый год, чего нам не хватает, чего у нас в избытке, для того, чтобы все подготовить. И, как видите, неделю нам пришлось пожить в этом месте. Пришлось, да. Для того, чтобы все разузнать. Но это стоит того, потому что и место хорошее, и здорово будет уже быть абсолютно готовыми к празднику, для того, чтобы наши друзья приехали и вместе с нами здесь провели время. Слишком большие куски, как думаешь? Ты хочешь их увеличить? Я думал, типа и так, немножко в гуакамоле добавить. Ну, в гуакамоле можно чуть-чуть покромсать.
Еще сейчас вот так вот. Гуакамоле! Por favor! И вот так вот немножко сделаем. Можно перчик какого-нибудь, да? Ну так вот сделаем для гуакамоле. А остальное мы можем просто на тарелочке положить. Мы, кстати, не взяли никакой зелени. Было бы прикольно, но авокадо зеленый, да. Поэтому я бы сделал вот так вот, просто еще помидорки отдельно на тарелочку, рядом с... А сюда в яичнику не хочешь? И перемешать. Тогда надо было сначала, наверное, пожарить, а потом залить, да? Да не обязательно, они потушатся за минуту. Да, ну давай. Окей. Да, в принципе, этого будет достаточно, а остальные помидорки я просто порежу. Да, можно кольцами их сделать, можно даже тоже на Шикарно. круассан будет. Да. Так, поехали. Следующие помидорки у нас идут. Слушай, а ты специально яйца не разбил или может их... Я просто вот так обычно делаю. Можешь разбить, если хочешь. Просто надо их как-то накрыть, чтобы они... Давай, вот крышечку подготовил как раз, чтобы в какой-то момент можно было накрыть их. Так, теперь у нас идут кольца помидорок. Серединки вырезаем, чтобы все было по фэншую. Вьетнамцы любят, когда готовят супы, добавлять туда какие-то, кажется, бревна просто, которые надо вытаскивать изо рта потом. В основном это лемонграсс, какие-то такие штуки. И это немного странно. С другой стороны, если это дает хороший вкус, почему бы и нет. Так. Сам кто-то, привет, поможешь с организацией приехать к вам на Новый год? Конечно. Ну, вот народ уже обращается к Гринчу по поводу Нового года, потому что многим на самом деле это актуально провести Новый год в какой-то компании. Да, многие люди находятся во Вьетнаме, не знают, куда поехать. Поэтому я очень рад, что мы нашли такое место, в котором можно будет провести Новый год всем вместе, познакомиться с новыми людьми, потому что самое главное, что все эти люди, да, подписчики, это живые люди, которые в итоге становятся нашими друзьями. У нас очень много есть таких друзей, да, которые пришли с YouTube, и они стали частью нашей жизни. Это очень здорово, потому что у каждого из них есть какой-то свой опыт. И я очень рад, что у меня вообще огромная компания друзей есть по миру. Куда бы я ни поехал, меня везде кто-то встретит. И также я помогаю всем, кто приезжает, поэтому, ребята, если вы хотите приехать в новую страну, где будем находиться мы, да, сейчас это Вьетнам, а потом это может быть какая-то другая страна, имейте в виду, что вы всегда можете к нам обратиться, написать, мы поможем вам советом, мы открыты для всех, потому что наша жизнь – это как раз-таки обмен всем, что у нас есть. То есть это и есть на самом деле дружба, да, это доверие, это момент помощи, взаимопомощи. И это прекрасно. Так, ну что, у нас уже, мне кажется, готово яишенка. Мы можем это все разделить на две половинки, распределить все это по тарелочкам. У нас есть круассаны, которые как-то надо, подогреть немножко. Хоть не знаю. Может быть, я сейчас вот просто так их положу сверху. Потому что не хочется их там как-то зажаривать, но чтобы они немножко вот так вот потеплее стали. Так, отлично. Здесь уже немножко подогрелись наши круассанчики. Можно их разрезать. Не знаю, как получится ли это сделать аккуратно с таким не очень острым ножом, но мы попробуем. Да, даже можно наполовинку разрезать. Вот так вот, чтобы туда можно было накидать еды. Так. Есть. Супер. Открываем эту красоту. Пахнет хорошо. Разделяем ее на две половинки. И так, чтобы нам досталось одинаковое количество яиц. Потому что где-то яиц больше, где-то меньше. Ничего, сделаем вот так. Чтобы никому не было обидно. Так, первый пошел. Не очень ровно получилось. Хотелось бы поровнее, поэтому давайте все это так. Опа. Вот, уже хорошо. Вторая половинка.
Вторая половинка яичницы на подходе. Вот так вот. Опа, есть. Немножко остатки помидорок. Сюда же. Красота. Супер. Так, теперь можно положить сюда еще помидорок. Так, раз. Раз. А эти можно оставить тут. Они тоже тут хорошо сидят. Посмотрите, друзья. Посмотрите, какая красота. Вы рады? Я обещал вам фудблог. И у нас все получилось. Наверное, поедим сейчас на улице. Там у нас классный столик, хороший вид. Сейчас как раз не холодно. Я рад, что наконец все это получилось. Будем пробовать. Друзья, ну что, наш завтрак готов. Ом намачиваю. Наконец-то мы можем покушать. Видишь, Первый раз мы едим на этой вилле. Иисусью еду. ПВРчик у нас как раз подсозрел. Так что здорово, здорово. Сейчас Гринч ходил, показывал уже виллу ребятам, которые обратились, семейная пара. Хочет тоже провести с нами Новый год. Это здорово. Поэтому, ребята, если тоже у вас есть желание, обращайтесь, потому что мест у нас ограниченное количество. Но при этом места пока что есть. Сейчас только начало декабря, конец ноября, начало декабря, да, в зависимости от того, как я смонтирую быстро это видео. И здорово, что все двигается, что есть желающие. И я верю, что будет очень крутой праздник. Вот мы здесь будем в комфорте, в уюте, в наслаждении, в хорошей компании. Приятного аппетита, Гринч! О, еда, шикарно. Есть. Пуэрчик, смотри. Оп. Вау. Гуакамоле, круассан с яичницей, с помидорками. Балдеж. Чем мы с первого дня так не делали? Знаешь, сколько мы бабла бы сэкономили? Мы жрали в кафешках за вот такое блюдо, ну я не знаю, по пятихатке отдавали реально, может даже больше. Бро, с другой стороны, мы столько узнали кафешек, посмотрели разных мест, это же тоже здорово. Были такие красивые места, Да. и мы посмотрели, как вообще люди живут, куда съездить, потому что, ну, готовить дома это классно, но проехаться куда-то, посидеть где-то в красивом месте, это же тоже здорово. Мы были вынуждены это делать, потому что нам нужно было изучить в короткие сроки, считай, весь этот город и выжать из него соки самые. Крипта сейчас, конечно, в тренде. И находясь за границей, да, мы как русские ребята, у нас нету ни виз, ни мастер-картов. Мы пользуемся криптой. Я очень благодарен Гринчу за его вклад в мое крипторазвитие, потому что до него я вообще особо ничего не знал о крипте, и с ним я начал активно пользоваться криптой. То есть мало того, что я постоянно здесь использую USDT, да, я принимаю там за работу деньги в USDT, и здесь очень легко выводить все это на вьетнамский счет. Если вам будет нужно, мы вам прям инструкцию дадим, проинформируем, как сделать тоже вьетнамский счет, без проблем обращайтесь. И на него скрипты выводить деньги вообще на изи, просто P2P перевод. Также благодарен Гринчу за то, что он подсказывает мне о каких-то инвестиционных моментах, куда лучше вложить в крипту, потому что сейчас весь рынок просто скачет наверх. И Гринч, он человек, который прям, ну, уже лет 10 в этом, он знает этот рынок, он следит за теми монетами, которые могут пойти наверх, поэтому под этим видео будет также ссылка на канал Гринча в Телеграме, где он делится всей этой инфой, там есть и тапалки, чтобы просто фармить монетки, да, которые будут листиться, и все новости о листингах этих монет. И самое главное, что там есть огромное комьюнити людей в этом чате, да, которые этим занимаются. Это также наши подписчики, друзья,
который делится своей информацией, и если вы будете в этом чатике, вы точно не пропустите какую-то интересную инфу. Всем советую, на самом деле, залетать, потому что я такой человек более аналоговый, скажем так, но, тем не менее, я рад, что даже за последние дни я уже как-то приумножил свои активы, и какие-то деньги, которые я храню в USDT, я просто перенаправляю в крипту, которая сейчас подрастает. Потом, конечно, в нужный момент нужно будет зафиксироваться, да, чтобы не потерять это, потому что она идет как вверх, так и вниз. Мы не даем инвестиционных рекомендаций. Да. Криптовалюта может нести за собой большие риски. Конечно, да. И Поэтому это у нас секта криптобомжей, чтобы вы понимали, да, мы как бы типа крутимся, чуть что-то где-то там покупаем, продаем и так далее, но все равно как бы, никто не застрахован, даже самые крутейшие трейдеры, они теряют деньги тоже, многие, поэтому мы экспериментируем и развиваемся в этом направлении. да, но при этом мы просто делимся своим опытом, да, и каждый может на самом деле как и потерять, так и получить. В принципе, как в жизни со всем и происходит, да. Так же, как и с людьми, да, начинаешь доверять, там что-то можешь потерять, там что-то можешь получить, как и со всеми остальными энергиями. Но здорово, когда есть варианты какого-то развития, вот, когда, если ты хочешь рискнуть, ты можешь это сделать и приумножиться. Потому что сейчас биток скачет вообще просто уже совсем осталось немного до 100 тысяч долларов стоимости битка, и все остальное за ним, конечно же, ползет. И ровно пропорционально рубль, конечно же, скачет вниз. Поэтому иногда хорошо сделать так, чтобы можно было не потерять какие-то деньги, потому что все эти мировые финансовые процессы, они так или иначе происходят, да, это реальная такая как бы world war, можно сказать, между экономикой разных стран, и я рад, что мы сейчас находимся в таком промежуточном варианте, да, мы и не в России, мы при этом не привязаны к какой-то одной культуре, мы путешествуем, при этом мы балансируем так, чтобы не потерять то, что есть, так, чтобы приумножить. Ну, как здорово наесться. Ты как, наелся, Гринч, нормально? Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть, А мне немного не надо поклевать что-нибудь. Продуктов у нас все равно больше нет, так что следующий прием пищи по классике опять поедем искать куда-то. Или закажем что-нибудь. Либо будем заказывать, да. О, ну вот мы и наелись наконец-то. Завтрак удался. Так что я рад, что выполнил обещание небольшого фудблога, приготовили еды, приземлились. Гринч, как всегда, в телефоне разруливает постоянно какие-то вопросы. Я не знаю, как Гринч вообще умудряется со всеми постоянно общаться, потому что у него реально очень большая аудитория людей, которые постоянно чем-то интересуются, спрашивают. Меня на всех хватит. И его на всех хватает, да. То есть вот этот момент пропускной способности у Гринча, он просто огромен. Потому что чем больше аудитории, тем сложнее, на самом деле, уделить внимание каждому. А при этом мы понимаем, что это все живые, настоящие люди. И нам хочется иметь с ними контакт, общаться. Поэтому надо, конечно, всем отвечать. Даже просто представьте, да, вот ответить на все комментарии, это уже целая история, да, когда много и личных еще каких-то вопросов, а они постоянно есть. Вот. Но здорово, что это все получается, потому что для расширения, для нашего роста, да, а рост — это расширение именно, то есть это увеличение вширь, когда мы можем много сфер держать во внимании, да, и чтобы все они росли плавно, ни одна не тянула все остальные сферы обратно. Вот этот момент, конечно, пропускной способности, он очень важен. Йога тоже изучает этот момент, да, поэтому мы занимаемся и телом для прокачки наших сосудов, и энергетических каналов, для того, чтобы мы могли справляться. Для того, чтобы, когда к нам придет большое количество энергии, нас не переконтузило, да. То есть, например, инсульт — это как раз-таки проблема узких каналов. То есть каналы узкие, крови, энергии приходит больше, чем сосуды могут пропустить, происходит проблема. Вот, поэтому в жизни, в принципе, в других каких-то событиях происходит так же, да, то есть, когда нам приходит большое количество денег, можем ли мы с этим справиться или нет? Когда к нам приходит мощная женская энергия или кому-то мужская, да, можем ли мы с этим справиться, чтобы крышу у нас не снесло, да? Также опыт наслаждений, опыт путешествий, созерцания мира, да, то есть расшириться настолько, чтобы можно было пропускать огромное количество энергии через себя и при этом быть спокойным. Вот это, мне кажется, и есть рост, это то, к чему мы стремимся, потому что мы находимся во Вселенной с бесконечным количеством энергии, то есть энергии просто, вот посмотрите, ну, бесконечное количество. У каждого из нас целый мир перед ногами.
Посмотрите, какой он большой. Мир наполнен людьми, событиями, деньгами, машинами, природой. Вау! Учимся все это через себя пропускать, учимся взаимодействовать со всеми этими материями для того, чтобы с каждым шагом приближаться к уровню создателя этой вселенной, да, и создавать что-то реально классное, для того, чтобы по максимуму кайфовать в этом мире и со всем взаимодействовать. Вау, здорово. Немножко Иисусей мудрости после плотного завтрака и пуэрчика. А что же у нас дальше на пути? Мы здесь еще, если честно, ни разу не жгли костер. Посмотрите, у нас здесь 2 костровых места. Одно место здесь, одно там. Поэтому мы попросили хозяев привезти нам дрова, для того, чтобы мы могли хорошенько здесь все прожечь вечером. Мы их ожидаем, я пока не знаю, во сколько они приедут, но вопрос с дровами на всю тусовку, на все 5 дней нам супер актуален, поэтому мы сейчас должны узнать, как вообще, сколько нам нужно дров на то, чтобы развести, грубо говоря, 1 костер и поддерживать его какое-то время. Мы поймем, сколько нам всего нужно дров на вечеринку. Я уже вижу здесь 2 мешка с древесиной. Ну, вот с такими вот досками. В принципе, это уже может быть неплохо, но я думаю, что на всю вечеринку нам нужно очень много дров, чтобы мы могли ни в чем не отказывая себе находиться на улице, греться. У нас есть здесь такой большой мангал, вы видите, да, то есть мы можем накупить кучу всяких овощей, там курицы, мяса, кому кто что хочет, рыбы, для того, чтобы жарить все это на гриле. Для того, чтобы нам не нужно было сидеть постоянно дома, чтобы нам было тепло, уютно везде, и тусовка происходила ну, просто вот повсюду, чтобы там были люди, тут были люди, и мы наслаждались звездами, и небом, и всей этой природой. Да будет так. Хотел поделиться с вами еще одной новостью. И сейчас даже хочу пойти к Гринчу в его обитель, для того, чтобы поспрашивать его, что же это такое. Гринч, мы с тобой купили каких-то витаминов очень крутых с кардицепсом, правильно? Кордицепс. Это наркотики! Нет, это витамины. Ну реально, это витамины. Да, и при том, С грибами. что эти грибы выращиваются в горах, похоже, что здесь они тоже выращиваются, да? Здесь, во Вьетнаме, я вот только вчера читал, здесь, короче, какой-то вьетнамский чувак в 2014 году первый во Вьетнаме начал грибы выращивать кардицепс. И, короче, они тут распространились повсюду, они продаются просто в продуктовых магазинах, в аптеках, и здесь кардицепс это типа, ну, обычный гриб, полезный. И мы купили по коробочке по такой с Гринчем, чтобы выпить прям целый курс, а даже не одинарный, наверное, а прям месяц пропить. Здесь очень много витаминов 13 есть. штук. Да, разных B1, B6, B5 и так далее. Куча всяких витаминов и просто обалденно. Сейчас пройдет немножко времени, станет еще потемнее. Уже можно будет заснять все эти красоты в таком более красном виде. И костерок вот с этими дровами ждет нас. Эй, и вот у нас уже вечер наступил. Я обещал вам показать закат, но я его благополучно пропустил. Что, был уже закат? Был закат, прикинь, Гринч. И мы сейчас с Гринчем решили заняться костром, потому что мы еще ни разу здесь не разжигали костер. И пора бы создать вечерний уют. А то мы постоянно вечерами в каких-то монтажах сидим там в домике. У нас тут есть 2 мешка буквально дров для того, чтобы создать теплоту. Чем, в принципе, занимается Гринч. Раскалывает на щепочки бревнышко вот это, чтобы у нас был костер. Да, потому что вечерами здесь, конечно, прохладненько. Видите, мы уже немножко пододелись. Солнце, когда за гору спускается, уже немножко другой вайб. И будет круто, что у нас постоянно будет костер, будем греться, будем тусоваться здесь на верандочке. Сейчас мы все это запустим. У нас тут, кстати, пришел к нам один товарищ доставщик сладостей и привез нам кучу всяких вьетнамских сладостей, которые мы сейчас с чаем уплетаем, согреваясь. И посветим немножко Гринчу. О, как красиво он выкладывает все. Вот человек костровой. Сразу видно. Все детство прошло на фестивалях, да, Гринч? Ну как детство? Молодость. Молодость, может быть, да. Молодость. А ты как считаешь, Гринч, мы сейчас молодые или старые уже с тобой? Ну, тут как посмотреть. Опыт однозначно у нас какой-то есть.
но мы всегда молоды душой. Правильно, конечно. Самое главное, чтобы душа была молода. Если мы, а когда мы стареем? Мы стареем, когда, наверное, мы просто костенеем, когда наша гибкость и телесная, и ментальная уже начинают сдавать. И нам уже сложнее становится плыть по течению этого мира, по течению этой жизни. Уже хочется как-то укореняться. Пока что нам с Гринчем вообще не хочется укореняться. Правильно, Гринч? Хочется, наоборот, быть еще более гибкими, адаптироваться к любым условиям, для того, чтобы можно было перемещаться, наблюдать за этим миром прекрасным и кайфовать от общения с новыми людьми, от творчества. Так, Гринч уже что-то поджигает. Так, первые попытки. И вот уже костерок пошел. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. А там у нас вот такое вот. И вот такое вот небо. Пальмочка. А совсем рядом кафешка, в которой мы тоже периодически едим. Это прикольно, что можно сходить, поесть туда вьетнамской еды. И она находится совсем рядом. У нас даже Wi-Fi домашний добивает до туда. И это прекрасно. Так, вот уже дымовуха пошла. Блин, да ты мастер вообще. Нормально. О! Есть. Вот и щепочки. Что, еще найти что-нибудь такое, да? Так, давайте-ка посмотрим, что у нас тут такого маленького есть. Так, вот еще есть вот такая штука. Отлично, берем ее сюда. Что-нибудь еще. Вот большое. Оп, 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 оп. Так. У нас тут парковка щепочек организовалась. Ну что, классно, мы сейчас кострище сделаем. Доски, может быть, немножко влажные, да, но вроде нормально. Тем временем за горой домики, домашний уют у людей. Это прикольное место. Днем, конечно, немножко получше все это выглядит, но тем не менее, даже ночью интересно посмотреть, у кого свет включился, выключился, у кого какие движухи происходят. Отлично, костер горит вовсю. Ну что, костерчик уже все ярче и ярче. Гринч молодец, разжигает. Сразу вспомнилась песня Prodigy Firestarter. Что-то такое. I am Firestarter. У меня, кстати, такой ник был в детстве, Firestarter. Мне нравилась вообще эта песня, Prodigy. И у нас кварталы делились на тех, кто любит Prodigy, и тех, кто любит скутер. В моем дворе все любили скутер, но мне больше нравился Prodigy. Но я не мог сказать, что мне нравится Prodigy, потому что у меня были бы проблемы. Да, можно было бы получить. Вот, и поэтому я как бы типа такой был за скутер. А когда шел в район, где бабушка у меня жила, там уже все были за Prodigy. Я им такой, конечно, я за Prodigy. Они же проверить никак не могут. В общем, Гринч у нас Firestarter.
Нормально ты их. Гнилые. Пускай сохнут. Опа. Слизнячок. Приполз. Как он сюда добрался вообще? Так, что у нас там с кострищем? Нормально. Вот этот персонаж интересный. Ползет. Приполз такой к краю просто земли. И думает, что дальше-то делать? Ну ладно, дальше поползу вниз. На данный момент ситуация вот такая. В принципе, неплохо. Уже большие досочки пошли в ход. Так, давай, ломай ее полностью. Опа! Улетела аж туда. Нормально, топнул. Раздувательство пошло. Давай, раздувай биток вместе с ним. To the moon, полетели! Полетели, полетели, ребята. Слушай, уже теплее гораздо. Мне так точно, потому что... Ты вообще молодец. Раздувал, попилил, знаешь, что, да. Если все на Новый год так будут делать, то мы точно не замерзнем. Да, именно. Гринч, ты монстр, молодец. Разжег. Такой костер, уже греемся. Сейчас еще дровишек подкинем, вообще кайфово будет. Смотрю на костер и хочется прям Ом Намах Шиваю запеть. Под огонь. Огонь для меня какое-то проявление Шивы. Ассоциируется с ним. Ом Намах Шивая. Друзья, ну что, костерок у нас такой, он не то чтобы там супер большой получился, но тем не менее он классно нас греет. И даже сидя за столом, мы прям чувствуем, что в общем стало потеплее, покомфортнее, что он рядышком дымит. Поэтому всей нашей тусой в Далате благодарим всех вас за просмотр видео, прощаемся с вами. Давайте, да, ребят. Давайте, ребята, запускаем стрим на самом деле. Стрим вы увидите раньше, чем это видео. Но с этого телефона снимается и это же видео, и стрим, поэтому поехали дальше. До новых видео. Всем спасибо.